Интернет-магазин Panorama.ua представляет холодильник фирмы LG GRV262SC. Система No Frost. Холодильник LG с верхней морозильной камерой. В морозильнике на дверце камеры расположено два ящичка съемных. Полка, позволяющая разделить морозильную камеру на две части. Удобный контейнер для льда с хранилищем. Регулятор расположен в морозильной камере отдельно, холодильной отдельно. Холодильное отделение. На дверце расположен ящик, полочка для яиц. Два съемных больших и один поменьше контейнер для сверхпродуктов. Две стеклянных полочки. Выдвижной ящик для хранения овощей. В верхней части расположена нулевая камера. Регулировка температуры также выполнена отдельно, независимо с морозильной камерой.